потому что у вас есть вот пять дней, когда комиссия, но мы не хотим это затягивать, мы понимаем, что это у вас нет, самое главное. в списке, что их нет. Причина. А это не это еще не официально решение, но мы будем официально Или телефон, вот мы, мы можем мы это делать. Мы здесь действия. говорим все вопросы, которые будем поднимать завтра и вещать, давайте пять да. дней, три дня, потом так будем да. это да. рассматривать все это. И так что мы тоже обдумаем, вы тоже обдумаете все эти вопросы. Да, вот здесь вот какие вопросы будут завтра, чтобы ну, Значит, одно, что как будем это рассматривать. Да. Это первое, что может, мы успеем. Первый вопрос. А? Во сколько завтра? во второй вопрос. Ну, вот второй нужно что 24 дня мы должны получить, 24 часа. Да. Документы. Час Документы. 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 13. 13 Документы. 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 13, да? 12, 13, 13. 13, 14. 23. 13. 14. 16, работе должны выбирать человеческий фактор, и звонить. Кому-то не дозвонились, не все в понимаете, да? Закон говорит, или положение или или телефону, То есть обязательно нужно и то, и Ну, Если не дозвонились, напишем все. Нет, напишем все. Перезвоните. Да. И, да. и объявление кому а не дошло. Вот, Я просто вы знаете, почему вы сказали, что только те, которые обратились, почему нет? Вот, даже с точки зрения Это да, но с другой стороны, есть люди, например, которые достойны, э, которые ну, как бы, считают, что ну, они подали, но не прошел, не прошел, как бы и сильно не, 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 не бьются за это. Хотя могут быть достойны на должности. Понимаете, это же тоже вопрос опыт учил, что надо брать на должность не тех, кто туда сильно рвутся, а тех, кто, наоборот, понимает ответственность и не хотят на нее вести. Понимают решение. Да. Вот потому как бы вопрос, я так понимаю, уже какие-то обсуждения были, каких-то не да, на каких-то там ваших Мы сайте. просто не можем такое, что... Нам а... просто на электронку прислали допуск. несколько человек, писали. За... мы вчера разослали объявление, посмотрите, есть ли вы в списках, есть ли вы запросы. Нам прислали несколько человек, которые себя не нашли, не, не в одном это... мы, мы даже не учитывая факт, что быть допуск, до не допуск, начальника дела, мы сейчас управления. Артем, Сидник, он соответствует или не соответствует эти документы и квалификационные требования. Потом он передает списки людей, которые говорят что эти люди соответствуют коллективным э, требованиям, и вы допускаете или не допускаете. Он просто о чем сказал сегодня, что если будут объективные такие причины, которые вы придавите мне, я готов обсудить все это. Значит, мы завтра будем обсуждать, кто допущено, ну, говорим допущено допущено, завтра будем обсуждать тех людей, которые Артем говорит, что не будет опущено, из этих людей будем выбирать кого-нибудь, даем им время, чтобы обжаловать ну, да, этот вопрос. Да, да. После этого... Коммуницируем тот... с ними сразу, же. Коммуницируем Коммуницируем. сразу с ними. И мы, мы должны написать, что если они хотят какой-то жалобу, они должны все это писать не в комиссию, чтобы не там не было еще проблем со временем, прямо на имя Артема. Но я вам гарантирую, что это будет очень прозрачно. А потом, почему не в комиссии? Потому что положение не позволяет этого. Это решает Артем. Директор решает. А потом мы решаем из тех, а людей, это, кому... комиссия же допускает. Это... Допускает. Да, тех, кого он допустил. Но То если я человек просто считаю... предъявил просто объявление, вот, например, он не продавал другие документы, он вот, просто написал заявление и сказал, У -у -у -у. что я хочу вот на эту должность. Но ну, это же мы не ну, так, так, да. Конкурсна комісія національного бюро, бюро перевіряє документи на відповідність установленому законодавством вимоги щодо призначення осіб на відповідні посади та інформує кандидата електронною поштою або телефоном про його участь у конкурсі. Тобто на нас усіх лежить відповідальність з приводу того, щоб ми правильно перевірили всі ці документи. Ви це теж показуєте, якщо це цьому... несправедливо, то, мабуть, отакі документи несправедливо, це ми вирішуємо, а не директор? Звісно, комісія вирішує. Комісія вирішує. Я так не понимаю, это Артем тоже так. Еще давайте я об этом тоже подумаю, мы будем говорить. Мы перечитаем опять да, да. нормативку, завтра да, да, раз, раз тоже. Чтобы это был вопрос, от... завтра тоже не теряли время. Это окей, понимаю. Еще что вы хотите обсуждать? Чтобы потому, что, у нас здесь. Доверие вопросы... есть ну, полное. Да. Просто да. мы хотим максимально соблюсти, чтобы потом да. опять и к нам не было, и к Артему, потому что не было никаких вопросов дальше. За нами сейчас там очень много людей, которые за Я с вами на... согласен, абсолютно согласен. Поэтому а, это все, было, очень, это прозрачно, было порядка, очень прозрачно. Очень прозрачно. мы это все соблюдали. Просто мы бы это могли обсуждать сколько хотите, но просто мы хотим, чтобы как можно быстрее обратиться в журналистам. Мы у нас тоже это да. чтобы побыстрее начали уже да? Потому что мы очень долго У вас уже без, без, без зарплаты mm -hmm. даже. Например, да. Да? да. Без бухгалтера. Какие зарплаты? Какие? А? Какие? Ну, у нас есть зарплата с наших. Это у тебя вот, депутат Окей, еще есть какие-то предложения насчет завтрашнего? Нужно сориентировать по приблизительному периоду, когда за время которого надо провести подготовительные действия, когда уже приступим к тестированию. это предварительно на следующий момент. Да, нужно, ну, желательно хотя бы 5 дней, но ну, работать, да? Давайте завтра, завтра. Ну, да, за, за, за детектива. понимать, что будет в тестировании, потому что я понимаю, что приблизительно в тестировании для детективов. Для детектива это, это совсем другое. Это, детективы. первый уровень. Там написано а на сайте. Конституция. Закон он... да, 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 да. да, о... Да, да, да. И закон о... А в уже да. тесты, тесты тоже да, есть, да? Да, да. да. вопрос, есть, да. если не делал все эти тесты, то сможем ли мы быть, присутствовать на этом? Да, конечно. И вы, и журналисты, все могут присутствовать. Без проблем. У нас тут еще такая поступила одно заявление, на котором спрашивают, Насколько можно ли вмешаться в систему тестирования? Да? То есть может ли кто-то прийти вот, в кабинет, потренироваться там на тестах на этих, или нет? нет? Как мы нет, это делаем? Я это для этого было? Стену, чтобы было это открытым, Все эти тесты открыты. Они знают, какие вопросы будут. Эти тесты все на сайте. Именно Именно системы, а, да, да я знаю. Ну, потренироваться ну, да, решать не. Можна його право це? Ні, Якщо чоловік не знає, так не знаю. Що тестування відбуватиметься у комп'ютерних класах Національної академії державного управління Президентові України? Наприклад, невідомо, чи можна, видавши себе за студента цієї академії, проникнути до комп'ютерного класу і потестуватись, чим поставити інших конкурсантів у невигідне становище. Зачекати, ми будемо пропускати особу, так? Перед перевірюючий перше це в списку, друге з документами, які посвідчують особу. Те, що абсолютно це дитя на увазі, дві до... до... а що ви можете, ви можете потренуватися. Це ж не можемо. Там треба знання мати, а кнопка одна всі. Будь ласка, можна я технічну сторону, вибачте, мене звати Оксана, я як волонтер робочого групку про Національне антикорупційне бюро, я знаю цю технічну сторону, як воно фізично може відбутися. Тобто, для того, щоб був створений тест на якимось певним питанням, тобто база виглядає так, що туди загружені всі питання із. Фабула питання і чотири варіанти питань. Списку такого де є повноцінні відповіді, є тільки у людини, котра автоматизувала цю систему, тобто тільки у одної людини, фактично, і у розробників тестів. Є списки цих питань, ну Артема Сергійовича перевіряв це питання. Тобто, фізично людина, котра так от прийшла з вулиці, вона навіть не може знайти посилання на це тестування. Тому що для того, щоб людей допустили до тестування, треба, щоб перед цим хтось із членів конкурсної комісії фізично приїхав в Національну академію і зробив допуск до тестування. Тобто там вбивається IP-адреса і вбивається час тестування, тобто, наприклад, відкрите тестування. 9 ранку до 10 ранку і все. І далі формуються такі, якби як логійни для людей, тобто тільки 36 людей можуть пройти це тестування. Тобто так система? система налаштована. А систем? Розроблена система це академія при ну, це не сама академія при система. Вони у них ця система стоїть, там система дистанційного навчання, є Тестові питання, тобто по блокам, і це одне якесь з до тої системи. Але вона повністю, ми консультувалися з айтішниками, що вона ну, відрізана від користування до студентів. Тобто студенти її не бачать, взагалі, котрі проходять якісь інші блоки по навчанню. У нас тут просто зворення просять здійснити перевірку стану готовності до проведення тестування. на выборных целях, как-то возможно, или... Не может все заявления, если сразу сказать так. Можно Это нужно, потому что это будет вломит. Мы будем здесь заседать. Это вопрос почему, Если мы задаем экзамены ГАИ, то они все в открытом доступе. Кто захотел, у нас в коллегии. Да, я у нас также питание к открытому доступу. Вы можете тренироваться по этим питаниям. А мова идет, где есть возможность в поровнение в саму Ростовскую структуру. Ну, же Нет, его, я, я айтишник за Если вы атишник, вы можете вместе посмотреть все это все Если будет. конечно, а Я <сORTS> не спросил, кто разрубник, и чьи там державную службу специально в и мужчинам не защищает, Якщо є хтось відповідальний за це, то ми будемо звернутися. Якщо завтра нам прийдуть і скажуть, що дивіться, ми вийшли в систему і показали, то це буде. Звичайно, питання сертифікату. Справильно, скаже, маємо сертифікати. І чи є він проблем? Ми можемо завтра прийняти рішення попередньо, перед тим як почати тести, комісії, наприклад, Олексія,

Это Академия это душевка, не? Ходимин, это душевка, не, давайте 17, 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